Окей. Ну, блин, ах. 5 нету флюка, да ёлки-пал. Вот сколько мне еще экстримов пройти, чтобы я флюкнул хоть что-то. Нет, да ёб твою дивизию! Блять, сука, в рот ебал, блять! Зеро гейм поймал мне. Зеро он не зеро, он зеро в геймплее, блядь. В билдинге геймплея, нахуй, зеро полный. Минус зеро, я бы сказал, блядь. Минус вольничество число такое. Да мне поебать, блядь. Вот он. А он существует, блядь. Насколько парашный геймплей, я тоже думал, что не существует, блядь. А вот существует, оказывается, блядь. Минус 0 тоже нахуй существует. У него даже ник Зеро СР, Зеро срет, надо, блин, расшифровывать. А ты никогда не хотел стать ученым математики? Нет, не хотел. А уже стал. Открыл минус 0. Как вы докажете, что существует число минус 0? Я посмотрел на скилл Zero SR в креаторстве. Блин, в рот ебал, 59. Блять, 59. Блять, 54. И опять 59. Да ёб просто. Бля, ебал в рот 59 эти нахуй. Коль, ты просто дурак и не умеешь убирать уровни, которые надо проходить. Коль, ну чё ты как лоу скилл, давай нормально играй. Тебя уебать или переебать, Коля, чисто пусть сидит, бля. Ладно, я даже сяду нормально ради тебя. Руку разомну там сидела. Ебать, я зашёл. Руку разомнёшь. Как обычно, сексуальный подтекст. Сидит, блять, молчит. А, все кончил уже, блять, нифига ты быстрый. Разрывная! Не, я просто левый играю сейчас. А правый играю. Сейчас мама такая, здравствуйте. Ой, какой у нас многозадачный сынок. 18 лет, блять. Ультраковой жди пародирует. Англифанцев кровь. Будет членом проходить уровни. Не, это не оригинально уже. Зато Карину потом сможет удовлетворить. Он чё, и потом по лбу хуем стучать будет? Будет чисто такое, хуём по лбу тебе, дало! Такое, дало, хватит мне бить! Не надо, дядя! Потом Колю посадили. Про Колю говорю, долбоёб. Лох, блядь! Ох, ты лох, блядь! Я тебе не знаю. Ну, залезали в базару ноль. Блядь, это пиздануться нахуй, а не слив. Так, что, я закончил. Я так и думаю, блядь. Блядь, пидорасня ебаная.
ссать. Ух, пипец. 7 минут. Блин, за 10 минут пройти. Я вчера столько мучился, чтобы сегодня за 10 минут. Ну ладно. Хорошо. Иди, крути джекпот. Да. Он сам.